Всем привет, Сальса Геймер у микрофона. Спасибо, что присоединились ко мне сегодня. Очень рад вам. На фоне оглушительного успеха ремейка Resident Evil 4, который подмочил недавний релиз микротранзакций в игре, хочется узнать, какие же планы у Capcom, потому что последние годы складывается ощущение, что к чему не прикоснется этот разработчик, все выходит отлично. Monster Hunter продается тоннами. Каждый выход Resident Evil это огромное игровое событие, а следующей игрой от Capcom будет PvE PvP шутер под стрелу динозавров. Те, кто ждал Dino Crisis, это близко не оно. Более того, буквально год назад быстро взлетел и недолго прожил кооперативный онлайн-шутер Second Extinction. Мясорубка по отстрелу разных видов динозавров была интересная, но уже через пару месяцев проект опустел. Он продержался еще недолго за счет добавления в Game Pass, после чего и сдох. И хорошо, что сейчас игра недоступна в России. А у меня получится, решила Capcom, и уже летом готовится выпустить игру Exoprimal, в которой намешали все, что могли. Сболтали и пару раз перевернули и дали протестировать публике. У игрухи даже есть сюжет. На Земле случаются катаклизмы. Внезапно из ее недр случается динозавра-извержение. В прямом смысле Земля трясется и из нее вылезают динозавры. Тут же к месту нападения устремляются десантники, закутанные в броню экзоскелеты. С помощью экзоскелетов они сражаются с динозаврами. Сальса, мне кажется, Capcom делает Anthem, скажете вы. И отвечу, что вам не кажется. А еще они делают свой Overwatch. Игрок для начала сможет настроить внешность пилота, за которого он будет играть. Учитывая, что большую часть времени он будет сидеть в экзоскелете, непонятно зачем. Выбор, надо сказать, боевых экзоскелетов большой. Система Левиафан, которая управляет программным обеспечением экзоскелета, в игре по сути главный противник, потому что именно она и открывает порталы с динозаврами. Для чего она это делает? Главная сюжетная тайна игры. Экзоскелеты делятся на три типа: штурмовики, танки и поддержка. Штурмовики типа экзоскелетов, снабженные мощным стрелковым оружием, также разбрасывающие по полю боя кучу гранат, от обычных до извергающих огонь. Есть что-то вроде ниндзя с двумя мечами, который хорош в ближнем бою, рвет мелких динозавров на части. Есть снайпер, который может высоко прыгать и производить точный выстрел из рельсовой пушки. Это пригодится позже в PvE бою. Танки могут ставить впереди себя щиты, обладают повышенной прочностью и мощным ударом с помощью меча или боевой перчатки, уничтожает противников впереди себя. Поддержка может бросать на землю контейнеры, которые будут лечить в зоне своего действия союзников, а также этот класс обладает уникальной способностью. Они могут зомбировать динозавров и крупных, и мелких, чтобы они сражались на вашей стороне. После небольшого обучения игроков выпустят повоевать. Пока был доступен один режим выживания. На релизе, видимо, их будет больше. Соревнуются команды 5 на 5. Поначалу команды будут продвигаться параллельно друг другу по идентичным картам. При этом перед вами будет лететь проводник, показывая дорогу. Периодически он будет останавливаться, открывая порталы, из которых будут сыпаться динозавры. Динозавров будет много, они будут разные, всякая мелочь будет набегать толпами. В небе периодами могут появляться птеродактили, а среди мелочи появляется самый омерзительный тип врагов. Вот такие с красным гребнем динозавры, которые взрываются. Еще могут появляться рогатые динозавры, вроде трицератопса, которые не прочь вас взять на рога. Может появиться и в одиночку тиранозавр. В этом случае поддержке проще заарканить и с его помощью раскидывать всю мелочь. Волна закончилась, путеводитель сообщает, отстаете вы от другой команды или впереди, после чего он проведет вас до следующей арены, где вас снова будет ждать волна динозавров. В пылу боя при этом временами царит такая мешанина, что понять кто где ровным счетом нельзя. Хорошо виден только среди этой бегущей массы танк. У вас есть карта, на которой отмечены союзники, но поглядывать на нее при постоянно пребывающих волнах противника не получится. Между тем, отбившегося от отряда экзоскелета ждет смерть и воскрешение лишь через 15 секунд. Товарищ может попытаться вас поднять, но его могут тоже снести, если он далеко уйдет от танка. В конце уровня вас ждет PvE отрезок, где будут с последней волной на вас еще нападать конкурирующая команда, но цели убить команду соперника в игре нет. У вас есть основная цель — дотащить груз до конечной точки, разбить сильным молотом все особо крепкие барьеры или собрать все энергозаряды. Под конец динозавров становится тысячи, но помните, у вас есть миссия. За убийство экзоскелета из другой команды вам начнут
начислят очки, но убивать их не обязательно. Если волна динозавров очень сильная, лучше даже объединиться и выступать им вместе, а уже потом разобраться между собой. После матча раздадут награды, откроется кусочек сюжета и возможность улучшить экзоскелет, а потом все по новой. Графика у игры приятная. До эпичности Anthem не дотягивает, но хромированные экзоскелеты смотрятся красиво, их анимации хорошо проработаны, толпы динозавров бодро падают, сраженные пулями, экзоскелет мощно врубается в ряды врагов со своими мечами, танк мощными ударами разносит их в разные стороны, взрывы отлично нарисованы, что от гранат, что от динозавров. Единственный минус — катку за каткой мы будем делать одно и то же. Придумать что-то новое разработчикам не удалось. Все, что мы видим, уже было. Из игры торчат уши Overwatch. Может, Capcom и удастся переманить к себе часть недовольных дикими аппетитами Blizzard игроков. Все зависит, какие аппетиты у самой Capcom. Несмотря на серьезную цену, магазинчик микротранзакций в Resident Evil 4 все же появился. Exoprimal пока вроде бы будет распространяться в виде разовой покупки. Предзаказать динозавровую мясорубку можно уже сейчас. Релиз назначен на 14 июля 2023 года. Русский язык будет в виде субтитров. Со дня релиза игра появится в Xbox Game Pass. Видимо, в ее успехе Capcom не совсем уверена. Пока-пока и не бомби по пустякам.